И поскольку нам придется всем сдохнуть навсегда, однажды навсегда, давайте проживем свою жизнь быстро, шумно, пьяно. Отсутствие каких-то элементарных рамок поведения. Нет возможности по состоянию здоровья на данный момент вернуться в, на Украину. У меня мечта посадить Зеленского в дом, в подвал в наш вечный дом. Я думаю, Си Цзиньпин будет рад, что мы обсуждаем эти вопросы. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. І ви на моєму Ютуб каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої антикринжатини і перепису того, яким боляче як вони страждають від свіжих прильотів. Ви не забувайте лишити нам вподобайку і обов'язково підписуйтесь на ютуб-канал Курбанова Лайф. Бо сьогодні ми вам покажемо таке. На Росії знову неспокійно. А хто з нами давно, ну, той знає, що я ще понад рік тому пророкувала, що до Росіян почне долітати, долітати в абсолютно різні регіони, і це будуть НПЗ воєнно-промисловий комплекс, і не тільки, Як тільки ми зможемо наростити свої сили, створити безпілотники і не тільки так в них і буде палати, і це ми ще не дочекалися американської згоди використовувати, зокрема і їхнє озброєння. Тож ми зібрали усі неприкрасні. Красніші, найчудовіші, найпалаючі кадри сьогоднішнього дня, і що відбувалось за паребріком? Чи то лю, то до чого. Королі пропаганди сьогодні, звісно, теж вийшли на свої робочі місця. З одного боку, нічого особливого, ми вже все це чули. З іншого боку, безкінечно вони переконують свого глядача в своїй правоті. і в тому, що тільки вони знають істину, а що тільки вони вміють аналізувати як світову геополітику, так і ситуацію на фронтах. понад два роки вони розповідають про те, як увесь світ з ними бореться, а вони два роки перемагають. Тільки результат, як то казав класик, все ж таки на табло. Норвегия вводит дополнительные ограничения для россиян. Согласно новому закону, граждан, которые въезжают в страну в туристических целях, не будут пропускать. В некоторых случаях королевство сделает исключение для тех, кто едет учиться, работать или же к родственникам. Новые меры вступят в силу 29 мая. Значит, друзей пробавилось. Вот поэтому я вас приветствую на родной вам белорусской земле. Спасибо. Белорусский народ очень рад будет знать, что вы приехали к нам. После выбора, вот один из первых визитов после Китайской Народной Республики, наших друзей. Мы обсудим и наши отношения в контексте с Китайской Народной республики. На... Мы... Я думаю, Си Цзиньпин будет рад, что мы обсуждаем эти вопросы. У меня есть очень интересное предложение по нашему начать переговоры. Мы до полуночи всегда. Ну, я думаю, ничего страшного. Просто у вас сегодня тяжелый день. Королем Бахрейна, тяжелые переговоры, Нет, непростые, приятные, приятные. приятные. Ну, слава Богу, значит, друзей пробавилось. Вот поэтому я вас приветствую на родной вам белорусской земле. Спасибо. Белорусский народ очень рад будет знать, что вы приехали к нам. После выбора вот, один из... Главным спонсором данной резолюции решила выступить Германия. Страна, которая в 20 веке разожгла две мировые войны, уничтожила в концлагерях миллионы людей, несет ответственность за массовые преступления в Африке и принимала самое активное участие в развале Югославии и бомбардировках Сараева в 1995 году, теперь пытается с трибуны Генеральной Ассамблеи поучать остальных о важности национального примирения убеждены, что у Германии нет никакого морального права даже упоминать термин «геноцид» по отношению к чему-либо, кроме своих чудовищ чудовищных преступлений. Напомним, что сама ООН, в залах которой... Ну, это же война, да, он, они изначально, да, он, отправляли много оружия, да, чтобы они не отправляли, да, войну мы выиграем, да, он, шайтанов добьем, там... Этого не будет. Там, чем больше да, будет длиться война, тем меньше станет шайтанов. Там. Это как раз да, он, мир очистится от шайтанов. Какие судьбы Зеленский будет после какого У меня мечта посадить Зеленского дом, подвал в наш вечный дом. Целомудренные рожают много. Собственно, и те, кто рожает много, они целомудренные. Ну, просто по факту, потому что иначе невозможно. Ну, две полоски, -мо, мое залетело. И она звонит маме, там, мамочка, мне, мамочка, милая, не ругай меня, там, короче. Мама прилетает к тебе и ломает тебе жизнь навсегда. Тем, что она вводит тебя на аборт и, в общем-то, превращает тебя в убийцу, и сама становится убийцей, и как бы все, счастье улетело от тебя навсегда. Милая девочка, лучше бы ты осталась в своем маленьком городе. Например, в Барнауле. Ты давайте все забудем это, давайте будем блудить кто, кто куда хочет. Вот. И, в общем, и поскольку нам придется всем сдохнуть навсегда, однажды навсегда, давайте проживем свою жизнь быстро, шумно, пьяно, это самое, с, с кокаином, как бы, чтобы, чтобы так как бы умереть и не проснуться. У российской цивилизации есть такая серьезная возможность, что ли, ну не знаю, преимущество, возможность это стать ковчегом, сохраняющим все то доброе, настоящее, которое достойно сохранения из истории в будущее. А знаєте, де справжнє життя росіян? Ні, ні, звісно, не в їхньому тєліку. не те, що розповідають в теплих, ошатних і дуже дорогих пропагандистських студіях. Правда, вона завжди у соціальних мережах, тому що там життя росіян без купюр, там те, що не вигадується, і не намагається вони це якось все прикрасити і подати по особливому. Ні, всю жесть, все дніще свого життя. Вони саме там спочатку самі фільмують. А потом выкладывают. Тоже власне, и мы, как и завжди, сделали неимоверную подбирку социальных мереж россиян. А вы обратили внимание, насколько же отсталые тупорылы эти хохляские полудурки? Вот без прикола. Стопудово вы замечали, как они ведут себя, наверное, в супермаркетах, да? В общественном транспорте? Это же просто, ну, отдельный какой-то подвид человека подобных абсолютно на окружающих. Отсутствие каких-то элементарных рамок поведения, каких-то норм, морали, этикета. Я прилетела с республики Хакасии, город Черногорск, в Москву для того, чтобы установить справедливость, в первую очередь найти своего мужа, куда его увезли, и разобраться в данном вопросе. 13 мая моего мобилизованного супруга с воинской части города Абакана под конвоем военной полиции увезли в э, наручниках без документов, без паспорта, военного билета и личных вещей в неизвестном направлении. Как сказали, повезли в Новосибирск э, в точку распределения. Дальнейшее действие супруга неизвестно. Супруг не выходил на связь пять дней э, с того момента, как вылетел с Новосибирска. Я обратилась во все наши местные органы в республике Хакасии, написала документы следственный отдел, в прокуратуру города Бакана военную, в республиканскую прокуратуру, в воинскую часть, откуда был забран супруг. Никто ничего мне не отвечает, просто сказали, что приказ свыше. Что дальше, какие действия, никто ничего не говорит я вчера прилетела в Москву, обратилась в следственный комитет на имя Бастрыкина, обратилась в военную прокуратуру, написала тоже там жалобу, попросила найти мужа. Потому что когда в Абакан я обращалась в воинскую часть, я спрашиваю, где мой муж, мне никто ничего не может сказать. На данный момент на Украине у него все по документам проходит, что он скрывался хотя ни одного дня вскрытия, ну, он ни одного дня не скрывался. У нас есть все подтверждающие тому документы. А у меня есть постановление об отказе возбуждения уголовного дела, которое выдано было мне 17 мая, а оно было подписано 2 мая 2024 года. Нас об этом никто не оповестил. Мой супруг сейчас, на данный момент, не знает о существовании этого документа. После мобилизации он проходил службу на Украине с января месяца 23 -го года мой супруг участвовал в боевых действиях, в штурмотряде. У него есть государственная награда, медаль Суворова. Ну, несмотря на состояние здоровья, супруг воевал, никогда ни от чего не отказывался, проходил службу как положено. Супруг вообще приехал в отпуск, и по состоянию здоровья он не смог вернуться в воинскую часть. Он прибыл в свою комендатуру по адресу проживания и объяснил ситуацию, что нет возможности по состоянию здоровья на данный момент вернуться в, на Украину. На что ему было предложено прикомандирование воинскую часть города Бакана э э при том условии, что супруг предоставит все документы, что у него действительно есть проблемы со здоровьем. С, супруг все предоставил, его прикомандировали, в этот же день он написал э, рапорт на прохождение ВВК. Ему дали все подтверждающие документы о том, что необходимо пройти врачебную комиссию в городе Красноярске, э, что супруг и делал. На последнем визите у врача супругу дали дополнительные обследования для того, чтобы проверить состояние здоровья. Э, половину обследований он прошел, Вторую половину он просто не успел этого сделать, потому что в одно время нельзя, там облучаться много. Необходимо было, чтобы время какое-то прошло. Супруг собирался ехать на врачебную комиссию, когда его вызвали вот, 13 числа на отметку очередную. Ему пришлось вернуться, не доехав до того города, где нужно было проходить. И оттуда он больше не вышел. прошу помощи э -э, Министерства обороны Белоусова у президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, главная прокуратура и председатель Следственного комитета Бастрыкина. Я очень надеюсь, что данная ситуация будет решена, потому что у нас никаких противозаконных действий не было. Мой супруг ни от кого не скрывался, ни от кого не бегал, а с достоинством и с честью выполнял свои боевые задания. Узбекистан. Узбекистан походу признает ДНР. И походу признает ДНР частью Российской Федерации. Вчера с официальным рабочим визитом глава ДНР Денис Пушилин посетил Узбекистан и встречался с официальными лицами Узбекистана. Как вам такое? А еще посмотрите, сколько рабочих с Узбекистана принимают участие в восстановлении Донецкой Народной Республики, того же Мариуполя, Волновахи, Донецка. Строят дороги, восстанавливают админ здания. Как вы думаете, если бы эта территория была не признанная, пустили бы сюда официально рабочих совсем с другого государства? И я уверен, я уверен, что после окончания СВО многие страны мира, которые сейчас в отношении России придерживаются нейтралитета, примут сторону России. Далі, звісно, буде. Допоки існує Російська Федерація. Допоки вони будуть продовжувати свою повномасштабну війну і наступ на нас. В них буде палати і горіти щоденно. А отже, ми друзі, незабаром з вами знову побачимось. Не забувайте лишати нам вподобайку, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути, побачене. Бережіть себе, бережіть Україну.